Я думаю, анонсировать выступление Михаила Григорьевича мы не будем. Он уже на трибуне. Прошу вас, мы вас уже слушаем. Спасибо. И записываем. Борис Владимирович, уважаемые коллеги, я хотел бы поговорить сегодня о проблеме расстройств дыхания во время сна, поскольку внимание к этой проблеме в очередной раз оказалось привлечено в связи с пандемией COVID-19. Как вы, конечно, знаете, главной, основной мишенью этого заболевания является легочная система, дыхательная. И в связи с этим возникает вопрос, насколько те расстройства дыхания, которые возникают во время сна, связанные с этим состоянием, могут усугубляться при ковид-инфекции, или же могут ли они быть причиной более тяжелого течения этого заболевания. Ну, сначала я хотел бы немного рассказать вообще про проблему храпа и апноэ во сне, а потом уже перейти к такой вот узко-ковидной части. Сначала хочу вам показать один видеоролик. Давайте попробуем его запустить. Я должен его запускать, да? Zobuďte sa, vyberte si najvýhodnejšie povinné zmluvné poistenie v Kooperative. Этот ролик будет показывать профессор Фитц из клиники Шарите. Действительно такая остроумная реклама, которая обращает наше внимание на проблему сонливости за рулем. На том, что сонливость за рулем – это потенциально опасное состояние не только для здоровья и жизни самого водителя, но и для окружающих. И действительно, к проблеме апноэ во сне внимание в очередной раз было привлечено в 90-е годы прошлого века, когда Вильяму Дементу, знаменитому американскому сомнологу, который недавно умер, к сожалению, удалось добиться слушаний в американском конгрессе по вопросам нарушений сна и дневной сонливости. Вот тогда-то была сформирована комиссия, которая изучала вопрос, какую роль играет сонливость, в том числе сонливость водителей, в дорожно-транспортных происшествиях в Соединенных Штатах Америки. И после того, как было показано, что наличие сонливости ассоциировано во многом с нарушениями сна, с недосыпанием на рабочем месте и с проблемой апноэ во сне, вот тогда сомнология и медицина сна получила очень мощный толчок, потому что регулирующие структуры поверили, что действительно этой проблемой нужно заниматься и нужно вкладывать деньги в научно-исследовательские проекты, которые бы находили возможности решения этой проблемы. То есть во многом проблема апноэ во сне выросла, что ли, или интерес к ней был индуцирован как раз вот этой проблемой сонливости, проблемой дорожно-транспортных происшествий, проблемой несчастных случаев на производстве. Наиболее известным исследованием, которое длится по сию пору, которое было призвано оценить распространенность вот этой проблемы апноэ во сне, считается висконсинское исследование, которое проводилось под руководством эпидемиолога Терри Янг, соответственно, в Соединенных Штатах Америки. В это исследование вошли 6 тысяч человек изначально, и 1500 из них прошли в итоге полное полисомнографическое исследование, и потом повторно они проходили эти исследования в течение последующих 10, 15, и сейчас есть данные уже последующих 20 лет. Это самое такое крупномасштабное, самое убедительное, хорошо спланированное исследование проблемы апноэ во сне в общей популяции. И в этом исследовании было показано, что вот эта проблема апноэ во сне выявляется у 4% женщин. Извините, там не видно, наверное. Можно переместить вот эту картиночку? Справа видно 4% женщин. Да. И 9% мужчин. Да? Ну, с чем можно сравнить эти цифры? С распространенностью сахарного диабета. Вот
Вот наш коллега из Соединенных Штатов говорил, что в США распространенность сахарного диабета это 10, нет, не 10, 1% получается, да, у каждой десятой, нет, 10%, да. Ну вот распространенность апноэ у мужчин сравнима с распространенностью сахарного диабета в популяции. То есть это проблема, согласно данным этого исследования, очень распространенная, но недостаточно озвучиваемая, недостаточно оцененная. Почему? Потому что не так хорошо известны последствия этого состояния. Опять же, данные из этого исследования в течение нескольких периодов, да, были проанализированы эти данные, и было показано, например, что за период наблюдения в течение 4 лет пациенты, которые имели апноэ во сне средней степени тяжести, имели в 2 раза большую частоту возникновения артериальной гипертензии. Пациенты с тяжелым апноэ имели в 3 раза большую частоту за этот период возникновения артериальной гипертензии. Новые случаи депрессии в 2-2,5 раза чаще. Случаи мозгового инсульта через 4 года у тяжелых больных апноэ случались в 4,5 раза чаще. Смертность в целом из-за этих и других причин увеличилась в 3 раза, от сердечно-сосудистых нарушений она особенно выраженно увеличивалась. То есть апноэ во сне – это состояние, не просто приводящее к каким-то социальным последствиям, которые, конечно, тоже очень серьезны в виде дорожно-транспортных происшествий, но и состояние, которое имеет прямые медицинские последствия, прежде всего связанные с патологией сердечно-сосудистой системы. Как мне продвинуть? Еще один аспект актуальности этой проблемы – это возрастающие цифры распространенности этого заболевания. Мы можем увидеть, опять же, по данным этого исследования, что в период 1988-1994 года распространенность этого состояния, которое оценивалось по числу задержек дыхания за час сна, больше 15%, оценивалось в 6%, а уже в 2007-2010, 21 веке уже в 9%. И прежде всего причину повышения такой распространенности авторы видят в увеличении частоты ожирения в популяции, в данном случае в Соединенных Штатах Америки, но и в России тоже существует проблема с увеличением числа людей с избыточной массой тела. Итак, еще одним аспектом актуальности проблемы апноэ во сне является нарастание числа новых случаев, увеличение распространенности этого состояния. Ну и таким, скорее, все-таки анекдотичным, я бы сказал, случаем были данные последнего исследования распространенности на эту тему, проведенного в Швейцарии, так называемое исследование Гипнолаус в 2009-2013 году. Они обследовали людей средних и старших возрастных групп. Очень много было обследовано пациентов, 2000, больше, чем в висконсинском исследовании, то есть прошли полное полисонографическое исследование. И вот они нашли какую-то безумную совершенно, с моей точки зрения, цифру распространенности апноэ во сне, да, 72%. Но это все-таки, наверное, не о том, что именно в Швейцарии апноэ во сне преобладает, получается, в 2/3, даже больше, в 3/4 населения. Авторы в обсуждении результатов этого исследования говорят о том, что меняются и методические подходы к оценке результатов полисонографических исследований. И вот в этом исследовании большинство случаев, связанных с нарушением дыхания во сне, были связаны не с апноэ, а с гипопноэ, с неполными задержками дыхания. То есть если смотреть только на полные задержки дыхания, апноэ, которые считались главной проблемой раньше, то оказалось, что не только они, но и гипопноэ, когда дыхательный поток снижается на меньшую долю, вот, также приводит к нежелательным кардиоваскулярным последствиям. Но все-таки вот это исследование Гипнолаус, несмотря на такую феноменальную, что ли, частоту выявления нарушений, я думаю, оно преувеличило эту проблему. История синдрома обструктивного апноэ сна, изучение этого состояния началась еще в XIX веке. Сначала появился термин «пиквикский синдром». Я напомню, как он появился. Это Чарльз Диккенс в своем первом романе, который печатался, даже он не в виде романа сначала печатался, он печатался в виде комментариев к картинкам в выпуске иллюстрированного еженедельника, просто картинки известного на то время художника из жизни викторианской Англии, как бы
публиковались, а Чарльза Диккенса попросили к этим картинкам какие-нибудь комментарии приписывать. И вот он так наприписывал комментариев, что они разрослись в итоге в роман, который получил название «Посмертные записки Пиквикского клуба», про похождение такого викторианского джентльмена мистера Пиквика. И вот в одной из глав этого романа Диккенс очень точно описал симптомокомплекс некого состояния, которое сопровождается выраженной дневной сонливостью. Там был толстый лакей Джо, молодой человек, который был не очень полезен своему хозяину, но тем не менее тот ему исправно платил, с собой все это брал, потому что слуга Джо все время попадал в такие нелепые ситуации. Он засыпал, звоня в звонок дверной, он засыпал во время еды, ну и все над ним потешались. Это был повод повеселиться окружению мистера Пиквика. И тогда-то, через несколько лет, поскольку этот роман получил большое распространение в Лондонском королевском обществе, когда слушался клинический случай вот такого больного с выраженным ожирением и дневной сонливостью, было предложено назвать это состояние синдромом Пиквика. В настоящее время термин пиквикский синдром фактически не используется. Он остался только в отношении тех пациентов, которые имеют и ночную, и дневную гиповентиляцию. Сейчас это состояние называется синдромом обструктивного апноэ сна. Потому что в итоге, когда начались уже объективные исследования дыхания во время сна, было показано, что вот эта драматическая, как любят в зарубежных источниках писать, драматическая сонливость, которой пациенты не могут противостоять, она возникает из-за того, что они никогда не получают достаточное количество ночного сна. Как только они засыпают, у них прерывается дыхание, это заставляет их подбудиться, перейти в более поверхностную стадию сна или проснуться. И так происходит много десятков и чаще много сотен раз за ночь. Из-за этого, сколько бы ни спали эти пациенты, они никогда не высыпаются, и они имеют постоянную задолженность по сну. Им все время хочется спать, поскольку даже если они поспят 8 часов, это не значит, что они получат вот это достаточное количество глубокого сна. И в клинических проявлениях этого состояния сами по себе обструктивные апноэ, неизвестно на самом деле в скольких процентах случаев они отмечаются, потому что их невозможно зарегистрировать на глаз. Обычно, когда к нам пациенты приходят уже с жалобами на то, что окружающие им говорят, что у вас апноэ, это уже очень-очень тяжелые больные. А у людей с апноэ средней степени тяжести, легкой степени, на глаз почти невозможно зафиксировать во время их сна эти эпизоды. Храпят почти все больные апноэ во сне. Из этого следует, что если мы имеем дело с человеком храпящим, мы должны априори подозревать, нет ли у него более тяжелого состояния синдрома апноэ во сне. И вот эта сонливость тоже в той или иной степени присутствует почти у всех людей, имеющих вот эти задержки дыхания во сне. Если человека подвергнуть специальному тесту количественному для оценки сонливости, такой тест есть, он называется множественный тест латенции сна, когда в дневное время мы пациента помещаем в палату и несколько раз его оставляем одного засыпать, 5 раз в течение дня с интервалами в 2 часа. И вот если он действительно хочет спать, он засыпает очень быстро, за 8 и меньше минут. А если он только рассказывает нам, что он хочет спать, то он засыпает за 10, 15, 20 минут в среднем за эти 5 засыпаний. То есть мы можем почти всегда найти вот эту повышенную склонность ко сну у больного с апноэ во сне. Беспокойный сон из-за того, что не хватает воздуха, из-за того, что случаются вот эти ночные подбуживания, пациенты не чувствуют вот этой стабильного состояния сна, о чем они на утро могут рассказать. Утренние головные боли, нехватка кислорода, ночная гипоксемия приводит к тому, что утром они просыпаются. Но это даже не столько головная боль, это такое ощущение тяжелой головы, которое достаточно быстро проходит. Это тоже важный диагностический признак. Как только они начинают дышать в достаточном объеме, получают кислород, у них эта головная боль гипоксическая уходит. Никтурия – это проблема, с которой сталкиваются пациенты урологов, тоже нередко, мужчины, которые наблюдаются длительное время по поводу частых мочеиспусканий ночью, им назначают различные препараты для того, чтобы лечить их доброкачественную гиперплазию предстательной железы или хронический простатит, а при этом эффекта они не чувствуют. Они могут иметь вот эти проблемы с ночными вставаниями, опять же, из-за эпизодов апноэ, из-за того, что во время эпизодов апноэ повышается нагрузка на предсердие и начинает вырабатываться артериальный наtriуретический пептид, который обладает мочегонным действием. Люди с апноэ во сне действительно просто чаще должны ходить в туалет, у них больше мочи вырабатывается. Снижение либидо, нехватка кислорода, нарушение сна приводит к снижению половых функций.
Какие еще последствия, кроме медицинских, наблюдаются? Я начинал разговор об этой истории с видеоролика. Действительно показано, что вот это вот снижение внимания, усталость, невыспалость приводит к тому, что неприятные события, дорожно-транспортные происшествия с больными апноэ во сне случаются в целом в 2,5 раза чаще. И мы можем увидеть на этом графике, что по сравнению с контрольной группой, вот эта вот частота дорожно-транспортных происшествий в течение 3 лет увеличивается при нарастании числа вот этих эпизодов апноэ по сравнению с контрольной группой, у которых значительно меньшая частота этих нежелательных событий. Почему развивается апноэ во сне? Главной причиной является относительное сужение просвета верхних дыхательных путей. То есть вот это тот уровень, на котором происходит вот эта обструкция, спадение стенок дыхательных путей. Вот когда говорят, что при апноэ язык западает, да, действительно, при апноэ язык западает. Он присасывается, вот корень языка присасывается к задней стенке глотки. Почему это происходит? Потому что во время вдоха в легких, чтобы в легкие вошел воздух, размер легких увеличивает диафрагма, да, в легких создается отрицательное давление, и это отрицательное давление проецируется и на другие дыхательные пути, для того, чтобы воздух атмосферный начал заходить в легкие. То есть вот здесь, в этом сегменте, отрицательное давление начинает оказывать присасывающее действие на тот сегмент дыхательных путей, который не имеет хрящевого каркаса, или костного, или хрящевого. Это корень языка, это не часть, которая прикреплена к нижней челюсти. И вот если достаточной тяги мышцы не оказывают, не сопротивляются вот этому присасывающему действию, то в какой-то момент на высоте вдоха может случиться обструкция, может прилипнуть корень языка к задней стенке глотки. Когда такое прилипание становится более возможным? При наличии факторов, которые приводят к сужению верхних дыхательных путей. Какие это факторы? Самые частые это ожирение. Бывают при неврологических заболеваниях, при инсультах, например, при нарушении функции этих мышц. Эндокринная патология, при акромегалии, в увеличенном языке, например. При лор-патологии любые процессы в носовой полости приводят к тому, что воздух с большей скоростью начинает в дыхательные пути заходить, и вот это отрицательное давление становится еще более отрицательным. Разрастание миндалин, миндалины небные, миндально-глоточная, особенно у детей, является очень мощным фактором, провоцирующим развитие обструктивных апноэ сна. Челюстно-лицевая патология различной степени тоже приводит к развитию этих апноэ. Ну вот, так выглядят, например, дыхательные пути 2 пациентов. Но это не один и тот же пациент, конечно, это разные пациенты, но сравнимые по возрасту. Видно даже на глаз, насколько отличается просвет дыхательных путей у здорового человека и у пациента, который имеет обструктивное апноэ сна. Различные аномалии челюстно-лицевой системы, вот гипоплазия верхней челюсти, из-за этого сужается просвет вот верхнего отдела глотки, носа глотка там. Ретрогонатия, когда нижняя челюсть уходит назад, вместе с ней уходит и корень языка назад, за счет этого уменьшается просвет верхних дыхательных путей. Микрогонатия, маленькая нижняя челюсть, это можно, например, предположить по наличию вот такого неровного зубного ряда, то есть зубы не помещаются в пространстве нижней челюсти. Каким образом апноэ реализует вот это свое негативное воздействие, прежде всего на сердечно-сосудистую систему? Главный механизм здесь изображен. Это уникальное исследование, где артериальное давление изучалось еще прямым методом, да, через канюлю, которая вставляется в артерию. Да, то есть это настоящее артериальное давление. Вот, и мы можем увидеть, как во время эпизода апноэ, вот эпизод апноэ, воздушный поток прекратился. Во время эпизода апноэ через какое-то время начинает снижаться насыщение крови кислородом, сатурация, и в противофазе с сатурацией начинает увеличиваться артериальное давление. Сколько эпизодов апноэ случается, столько эпизодов десатурации, столько скачков артериального давления возникает. То есть каждый эпизод апноэ фактически это мини-стресс для сердечно-сосудистой системы, а таких эпизодов за ночь случается обычно несколько сотен у тяжелых пациентов. Вот это главный источник вот этой повышенной кардиоваскулярной морбидности у больных апноэ во сне. Интересно, что даже в дневное время вот эта симпатическая гиперактивация, оказывается, сохраняется при апноэ во сне.
Вот это исследование, которое называется микронейрография, когда определяется импульсация нейронов крупного симпатического нерва. И можно увидеть, что у больного с апноэ во сне вот, амплитуда этих импульсаций значительно выше, чем у здорового человека. И в дневное время, не во время сна. Апноэ уже никаких нет, да? Они только могут возникать в ночное время, при засыпании. Но тем не менее гиперсимпатика тонии сохраняется и днем. И это в итоге приводит к повышению смертности больных с апноэ во сне. Вот данные, опять же, уже упоминавшиеся неоднократно висконсинской когорты, что относительный риск смерти от сердечно-сосудистых заболеваний у больных с тяжелым апноэ составил в 3 раза фактически, повысился в течение 20 лет. Мы можем увидеть, что вот в итоге этого исследования выжило 65% больных, имевших тяжелое апноэ, и, например, 95% людей, которые не имели апноэ. То есть на 30% отличалась смертность в течение 20 лет людей с тяжелым апноэ от людей, которые апноэ не имели. То есть это очень серьезный аргумент, да, когда мы разговариваем с больным с тяжелым апноэ во сне, через 20 лет он имеет 30% шанс уже с нами не разговаривать, к сожалению. Как проводится диагностика апноэ во сне? Апноэ – это диагноз инструментальный, не клинический, это очень важно. Бессонница – клинический диагноз. Головная боль – это клинический диагноз, надо поговорить побольше с пациентом. Апноэ во сне – это инструментальный диагноз. Обязательно нужно провести исследование, обязательно нужно подтвердить, что есть увеличение вот этого показателя, индекса апноэ-гипоапноэ, больше 5 эпизодов в час. Меньше 5 в час – это нормальное явление. У любого здорового человека иногда во сне случаются задержки дыхания во сне, это не приводит к каким-то серьезным последствиям. Но если есть клинические проявления, они здесь перечислены, если есть увеличение индекса апноэ-гипоапноэ, тогда уже мы ставим диагноз синдрома обструктивного апноэ сна. Вот, например, как проводится такое исследование в нашей лаборатории. Конечно, золотым стандартом является полисомнография, то есть полная запись различных показателей деятельности организма во время сна, но международные рекомендации в особых случаях позволяют использовать и урезанные варианты этого исследования без наложения электродов, регистрирующих электроэнцефалограмму. Главным методом лечения синдрома обструктивного апноэ сна является СИПАП-терапия. Это английская аббревиатура, которая обозначает поддержание постоянного давления в верхних дыхательных путях. Пациенту одевается на нос маска, через которую поступает воздух для дыхания, не кислород, а самый обычный воздух под небольшим давлением. И что получается? Вот когда человек спит без маски, у него во время вдоха в дыхательных путях образуется отрицательное давление, и в этой области, которая не защищена по кругу костно-хрящевым скелетом, возникают условия для обструкции, спадения дыхательных путей. Если мы подаем положительное давление во время вдоха, то вот этой вот тяги не возникает к обструкции, наоборот, вот такая своего рода воздушная подпорка поддерживается, воздушная шина. Человек спит с этой маской в течение всей ночи и на утро чувствует себя, как он должен себя чувствовать, как должен чувствовать себя обычный человек, который выспался. Какие еще методы используются при лечении обструктивного апноэ сна? Они имеют меньшую распространенность, скажем, меньшую возможность к применению, потому что они более сложны, скажем прямо. Конечно, самый лучший метод – это снизить массу тела. В 3/4 случаев апноэ во сне связано с избыточной массой тела. Именно из-за того, что жировая ткань откладывается в окологлоточных клетчаточных пространствах, в итоге происходит сужение дыхательных путей у людей с ожирением, и когда они засыпают, мышцы расслабляются, это сужение усугубляется, и из-за этого у них возникает апноэ во сне. Если бы мы могли вот так легко и просто похудеть каждого из обратившегося к нам тучного пациента с апноэ во сне, тогда, я думаю, потребность в СИПАП-терапии значительно бы уменьшилась. И эффективность снижения массы тела давно уже была подтверждена. Вот известное, даже не исследование, это клинический случай доктора Браунман, который я писал. Был некий пациент, вес его составлял 112 килограммов, у него в час случалось 70 эпизодов апноэ. Он похудел на
10 килограммов, то есть снизил массу тела на 10% только, и у него индекс апноэ уменьшился в 2,5 раза, до 25. И мы всегда ориентируем наших пациентов, что похудейте, пожалуйста, на 10%. Если вы после этого не почувствуете эффекта, давайте мы повторим исследование, да, если мы не почувствуем эффекта, мы будем двигаться дальше, уже обсуждать вопросы подбора СИПАП-терапии или оперативного лечения. С дополнительными, конечно, методами легче худеется, с анорексантами, с хирургическими методами. Вот сейчас самые модные, как вы, наверное, знаете, модный путь похудения – это лираглютид, ингибитор глюкагоноподобного пептида, который почти полностью выключает аппетит. Он очень дорогой, но мы говорим пациенту: вот вы покупаете билет на фитнес и не ходите, вот за эти же деньги вы купите, пожалуйста, лираглютид, и, по крайней мере, вы почувствуете эффект. Есть методы, которые используются в определенных случаях. В тех случаях, когда стоматологи берутся за изготовление такого рода ротовых приспособлений, которые на ночь одеваются, то действительно это позволяет уменьшить выраженность апноэ за счет того, что эти приспособления, выдвигатели или удерживатели, держат нижнюю челюсть немножечко в выдвинутом положении, за счет этого корень языка уходит вперед и заязычное пространство увеличивается. Хирургические методы лечения. Конечно, было бы замечательно сделать операцию и полностью закрыть проблему апноэ во сне и не иметь необходимости снижать массу тела. Такие операции проводятся. Такая операция наиболее распространенная называется углеполятофарингопластика. При ней вырезается все, что только можно. Удаляются небные миндалины, подрезается язычок с частью мягкого неба, образуется такой вот относительно широкий просвет. Это действительно приводит к уменьшению апноэ во сне, но вот по данным метаанализов 50% улучшение достигается только в 50% случаев. И хирурги, ответственные, по крайней мере, хирурги, не берутся проводить эту операцию, если вот этот показатель задержек дыхания во сне оказывается больше 20. Они берут на операцию только с индексом апноэ и гипоапноэ меньше 20. Поэтому, опять же, очень важно провести исследование сна и определить, на каком этапе находится пациент. До 20 эпизодов в час, больше 20. Больше 20 никаких разговоров про операцию, только СИПАП-терапии или похудение, если пациент вам пообещает, что он ничего не будет есть. Какие взаимоотношения обструктивного апноэ сна с ковид-инфекцией? Заболевают ли чаще больные обструктивным апноэ сна? Течет ли тяжелее? Меньше ли эффект вакцинации? Вот те вопросы, которые сейчас задаются. Данных пока очень мало, данные очень скудные по ответу на эти вопросы. Что сейчас известно? Ну, сначала я хочу представить вот такой физиологический, что ли, физиологическое обоснование, почему апноэ во сне, как модель интермитирующей, то есть повторяющейся гипоксии, может усугублять течение, ну, фактически любого заболевания и приводить к развитию сердечно-сосудистых осложнений. Специально вглядываться, да, вот в разновидности этих форменных элементов крови не стоит, но можно просто увидеть, что наличие при апноэ во сне и вот этой интермитирующей, повторяющейся гипоксии запускает некий каскад реакций, которые в итоге приводят к ускорению развития атеросклероза, утолщению стенки сосудов, к развитию артериолосклероза, что сопровождается увеличением риска развития артериальной гипертензии. Это достаточно давно доказано, что апноэ во сне приводит к эндотелиальной дисфункции и к развитию низкоуровневого воспаления. А что более интересно, почему наличие апноэ сопровождается еще повышением риска сосудистых острых нарушений, инфарктов, инсультов. Вот известен феномен прекондиционирования, что если подвергать сердечную мышцу, ну, по крайней мере, у животных, такой контролируемой гипоксии, то потом, после перевязки коронарных артерий, у крысы, конечно, те из них, кто имели возможность прекондиционироваться, то есть подвергались гипоксии, демонстрировали меньший объем поражения сердечной мышцы, чем те из них, кто был в контроле, да, кого не подвергали, кого не придушивали перед этим мероприятием. Вот. И вот этот феномен прекондиционирования связан с тем, что такая дозированная гипоксическая нагрузка, она позволяет активироваться клеточным фактором защиты от гипоксии. Есть такой ХИФ, гипоксия inducible фактор. Вот он является одним из главных факторов, которые обеспечивают вот эту защиту от прекондиционирования. Но при апноэ эти факторы не работают,
Потому что апноэ – это интермитирующая гипоксия, это периодическая гипоксия. Не успевают запуститься эти гены, которые защищают клетку от